что в ПСД, вот это Не было то, что вскрылось при демонтаже здания, у нас пошла Все вот эти деревянные балки, если я обратите внимание, не только вот здесь, они вот здесь. Они сейчас на данный момент усилены. Вот справа, если вы обратите внимание, все обшито уголком, то есть все подперто. Балки эти усилены. Здесь также все усилено под этим. Это мы старую часть здания. Это старая, Да, и все на Здесь, конечно, была ситуация критическая, и мы